Друзья, сегодня я вам расскажу еще один результат, который будет интересен в осенне-зимний период. Это результат остеопата, врача из Казани Беляевой Эльмиры Анваровны. Вот просто тоже такой яркий результат, с которого началась ее дружба с пластинами Power Strips. Знаете, когда остеопат работает с маленькими детьми, с грудничками, всегда очень неприятно родителям слышать, как во время осмотра ребенка врач начинает заходиться в приступе кашля. Перенеся тяжелый бронхит, Эльмира Анваровна страдала таким синдромом. Она не могла справиться с кашлем. И когда впервые ей пластины принесла другой врач, сексопатолог и гинеколог, у нее там 32 специализации, она решила попробовать на себе. И вы знаете, на ночь просто достала пластину, ее Гузельфатовна одной пластиной угостила, достала пластину и, не разрезая там ничего, не деля ее никак, она просто убрала желтую бумажку, которая заклеивала вот эту клеящую поверхность, и нанесла эту пластину целиком вот впереди на область бронхов и легла спать. Вы знаете, на утро, как бабушка отшептала, у нее больше не повторился кашель. И, конечно же, вот такой результат потрясный. Врач не могла справиться с таким неприятным явлением, как остаточное явление после бронхита. И одна пластина просто волшебным образом эти явления прекратила. Используйте этот продукт и будьте здоровы и осенью, и зимой, и весной, и летом.